komið vestan frá nýjum byggðum. Ты, брат волка, ворон битвы, и слава твоя растет подобно молодой луне. Я не в силах сделать выбор, о котором просил Хеминг. Можешь дать мне совет? Нужно принести жертву, зарезать овец у спящего йотуна, прежде чем зажгут костер. Идем! Rafið fundum fyrir Vestgáðland. Идите за мной. Вы послужите богам и упросите их принять нашего ярла Хеминга с полной чашей. Тебе ведомо будущее? То, что еще не свершилось? Я вижу то, что нужно и когда нужно. Тяжкое бремя. Ярл Хеминг просил у тебя совета, чтобы облегчить душу. Просил, и нередко. Но часто его беды лишь умножались. Он беспокоился о будущем клана, о том, кто станет ярлом. Меньше слов. Не то к нам слетятся злые духи. Как скажешь. Вельва, я... Ты тревожишься? Твой ум затуманен. Тебе мало одних лишь добрых знамений. Мне нужна мудрость богов. Ты хочешь знать, кто станет хорошим ярлом? Верно. Сложно выбрать между Вилли и Трюгве. Мы стоим в тени великана, древнего хранителя тайн. Здесь ты найдешь источник его мудрости. Поднимись на спящего йотуна и спей воды. Жди на вершине и не старайся найти ответы. Они придут к тебе сами. Поднимись на вершину и спей воды и жди. Позволь ответам найти к тебе путь. Мне все. Thank you.
это вершина. Чтобы найти ответы, мне нужно очистить свой разум. Тюнин, разведай местность. Хеминг, это и правда ты? Не я сам, а лишь мой дух. Почему ты не в зале Одина? Всему свое время. Я поднимусь в зал избранных всеотцом вместе с дымом моего погребального костра. Я рад видеть тебя снова, Ярл, но не знаю, как исполнить твою просьбу. Преемника выбрать непросто. Один любим народом, но не хочет править. Другой не снискал признания, но справится лучше. Эйвор. При жизни я сказал все, что мог. Посему и в смерти не скажу больше. Забудь о мудрых доводах рассудка. Что говорит твое сердце? Оно остановилось и смолкло. Хеминг, это не мое решение. Его должен был принять ты, тот, кто вел клан. Как Сигурд ведет твой... Но это не умолило твоей жажды славы, и ты мечтаешь занять его место во главе клана. Я не хочу сменять Сигурда. Норны уже сплели наши судьбы. Мы лишь следуем предначертанному. Ты ждешь этого. С нетерпением. Так что, мне пойти против судьбы? Отказаться от пути славы? Нет, лучше умереть, защищая этот путь. Ушел слишком рано, Ярл Хеминг, не решив судьбу Шира. Ты примешь верное решение, я уверен.
Раздевай! Вот каким я тебя помню. Потому я так силен! Каким я тебя помню? Потому я так силен!
вот я тебя помню таким. Ты ушел слишком рано, Ярл Хеминг, не решив судьбу Шира. Ты примешь верное решение, я уверен.
решительность притупила твой клинок. Вождям сомнения не к лицу. Прислушайся к моим словам и верь в себя. Ушел слишком рано, Ярл Хеминг, не решив судьбу Шира. Ты примешь верный. Вот каким я тебя помню. Потому... Каким я тебя помню? Потому я так силен. Вот каким я тебя помню. Потому я так силен.
Ты ушел слишком рано, Ярл Хеминг. Не решив судьбу Шира. Ты примешь верное решение. Я уверен. Притупила твой клинок! Войдем, сомнения не к лицу! Не дрогнул Ярл Хеминг, не я! Так прислушайся к моим словам и верь в себя! Ты вынудил меня, Хеминг. Я ведь не хотел. Не жалей, Эйвор. Благодаря тебе я все же пал славной смертью в бою. Старый лис, так вот зачем ты меня разозлил? Отец пришел, чтобы увести меня в свой зал. Мне пора за ним. Любой твой выбор будет верным. Завтра Альтинг. Нам нужно будет выбрать Ярла. Мне следует обсудить это с Сунилой.